соль. Раскручиваем, снимаем планку. На разжим отвечает задняя часть. Вот, ребята, цельные планочки баяна. Сталь, видите, синяя. Тоже хороший показатель. У меня на сжим филонит какой-то голос. Сейчас мы его найдем и отремонтируем. Да, подгонка, конечно, тут филигранная голосов. Прикиньте, подгонка какая. 0,7 сотых. Только лезет. Ставим обратно и проверяем. Да, и 0,7 сотых-то они в тугую идут. Как у Аннушки, ёпта. Бас, конечно, у баяна хорош вообще. И аккорд шикарный. Бас, блядь. Пацаны, как паровоз, блядь. Так оно и видно. А? Толщина планки, видал? Что, собираем, проверяем? Какое убранство, да, ребята? Сейчас так не делают. О, цельные планочки все. Красота. А я такой человек, как бы, знаешь, вот, существует проблема. Я в обед, блядь. Места себе не нахожу, блядь. Ну что, давай проверим, что там, как у нас. Нота соль, да, Диана? Вот она. Ну что, пацаны, кто красавчик? Димас красавчик. А вообще, на самом деле, бля, есть нюансы, не надо ничего бояться. Ну, надо, сделаем, правильно? Главное, парни, без спешки, потому что спешка нужна при ловле блох и при ебле чужой бабы. А сейчас я отобедаю, и мы годим на работу. Итак,
Мы дома после работы. Вот что же было, да? Ну вот зазоры, т.т.п. На самом деле это все, ну, человек должен понимать интуитивно, как что-то делается. Я не знаю, возникла такая проблема, ну, пусть будет, скажем так, мне повезло, то, что я ничего не испортил и все. Если у вас вот так же с голосом стоит дело, его нужно просто отцентровать. А то бишь, ну, вот, к примеру, вот голоса, да? То есть вы все прекрасно видите, что, ну, вот, к примеру, да, вот голос, видите, он входит туда. То есть вырезано, да, под голос. Центровка голоса, кстати, блин, вот сейчас обратил внимание, глядя вот на это, да, как качественно сделана наклепка там голосов, да, то есть там раз и два, для того, чтобы минимизировать вот это движение голоса. Ну и, к примеру, у меня там, я проверял, было 0,06, и вот это простые щупы, ничего такого сверхъестественного нет, но здесь от 0,02, от 0,02 до 1,1. Ну и сейчас проверим вот это резонатор с чайки, да, как и что. Ну, чтобы вот вам было видно, да, мне его не жалко особо. Ну, возьмем вот голос, да. Вот, это 1/10, смотри. Понимаете? То есть, там это не лезло. Здесь и больше пролезет. Вот. И как там я, да? Давай добавим. Давай добавим. Ну, давай добавим. Ой, бля. Давай 1,3. Давай сделаем 0,13. Вот у меня 0,13. Не знаю, там залезет, не залезет. Ну, это, конечно, некорректно так делать, но... Нет, 0,13 уже не лезет. Так тут еще... Ой, блин. Давай сделаем 1,5. 0,15. Вон, видите, да? Посмотрим, залезет, не залезет. Ну, просто самому интересно, да? Нет, не лезет. Ну, давай сделаем. 1,14. Давай попробуем. Повторюсь, некорректно, просто других щупов нет. Ну вот, пожалуйста. 1,4. Вот, видишь, их два. Давай посмотрим. Все-таки вернемся к 1,5. Да? Просто проверим. Вот он. Он туго, да, но 1,4. Да, вот возьмем единицу также, ну, грубо говоря. Вот она лезет везде. Вот. То есть 0,14 у нас. Давай пятерку добавим сюда, в этот голос. Да, блин. Это некорректно, потому что мы два щупа делаем вместе. Это некорректно. Ну вот 1,5. Ну, все понимают, к чему я веду и что хочу сказать. Ну, такого плана инструмента, да. То есть мы взяли его зимой в любую непогоду, пошли на улицу там играть т.д. и т.п. Вот у меня, допустим, рубеж 6, да, тоже вообще. Там кусковая планка. Да? Вот там механика деревянная. Тоже он такой прихотливый. А что касается цельнопланочных инструментов, я, конечно, на гармониях такого не встречал, но, скорее всего, я могу ошибаться, хотя у меня были Терехинская, Потехинские, Пичугина,
Две потехинские были. Это вот нижегородские такие. Гармония, ну, гармонь душа. Заемные, восьмиголосые. Не знаю, какая там подгонка была, да. Тульские были гармонии. Тоже не знаю, как что. Ну вот, элементарно. Это вот рядовая. То же самое с рядовыми баянами. А на цельнопланочном, где вот такая подгонка идет 6 сотых, 7 сотых. Конечно, они прихотливы к перепаду температуры и всему остальному. Потому что подгонка, она, ну, просто вот это отверстие, оно вообще в притирочку идет. И малейшая какая-то, скажем так, влажность или там тепло-холодно, элементарная физика, да, и, соответственно, немного что-то где-то гуляет. Я еще в магазине взял маленькую наковальнику и молоток ювелира. Ну, помните, в СССР, да? Ну, это для того, чтобы думал там, блядь, подрасклепать на. Потому что я его не вскрывал. Не вскрывал. Ну, вот так вот поразило, да, вот это убранство все. Я купил баян этот в Кеми, это Карелия. Вот. Списался на Авито с человеком, все оказалось, что вот Алексей его зовут. Он мне скинул полностью видео там восстановления, ну не восстановления, а реставрации, то есть там он только после мастера, грубо говоря. Ну и, конечно, звук, да, звук классный. Поэтому бояться ничего этого не надо, да. Вот голоса настраиваются, да, царапаются. Вот представляете, вот этим должен заниматься человек с абсолютным слухом, который бам-бам-бам, вот там вот все вот эти нюансы. Ля и есть ля, а вот там герц, это все настраивают, да, там, язычок там, допустим, блядь, нажата нету, не зацепить будет. Ну, язычок, допустим, хоп, а человек должен на слух это слышать, а не по приборам. Но это лично мое мнение. Так называемые слухачи. Быть может, я в чем-то ошибаюсь. А что касается музыкальных инструментов, вот такой, где вот такая ювелирная, грубо говоря, подгонка, бояться не надо, нужно иметь понимание, как и что делать. Даже если ты чего-то не знаешь, то понимание должно быть такое, что не навреди. Ну, не сделай хуже. Ну, к 40 там, годам, я думаю, что ну, у всех есть такое понимание, да, и свои силы какие-то, еще что-то. Понятно, что это все ерунда. Но люди разные. Поэтому самое главное, ну, не навредить инструменту. И самому не впухнуть на бабки. Так что вот так. А я, главное, купил вот эту херню-то сюда. У меня свербит. Димону позвонил, блин, с сессии приеду, тебе сделаю. Я такой думаю, бля, я что, тебе из-за каждого голоса буду к тебе, что ли, ездить? И вот свербило, вот в обед призябал, короче. Разобрал, блядь. Поправил. Это не настройка была, это была центровка голоса. Ну вот утрированно, да? И вот этот голос. Блин, полная, что ли? Ну, поняли, да? И вот этот голос. То есть он вплотную подходит. И он чуть-чуть завалился. И проводя здесь и здесь, мы его просто отцентровали. Вот и все. Там 3 прорези. Торец, право, лево. Вот и все. Да, вот так вот задуматься. Да, вот люди раньше делали. Блядь, делать что сегодня столько парней, пиздец. Ладно, некогда ляс точить. В гараж поеду. Да баяну хочу еще позаниматься. Так что что, до связи.